Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня у меня автомобиль Toyota Vitz 2000 года выпуска, двигатель 1 литр бензин, автомат, передний привод. Пробег на автомобиле 275 тысяч километров, заменю на нем заднюю ступицу. Загудел подшипник, поднимаю автомобиль, снимаю заднее колесо. Поднял автомобиль, колесо пока это не снимал. Вот так ведет себя ступичный подшипник, ступица, гул сильный, в автомобиле ехать неприятно. Откручиваю и снимаю колесо. Забрызгиваю ВДшкой. Пробно наношу несколько ударов. Ничего не отходит. Ну и немножко грею тормозной барабан. Здесь что очень хорошо, здесь есть отверстия технические с резьбой. Сейчас сюда два болта М8 1,25 закручу и сдерну. А со второй стороны этих отверстий не было. Вот и все. И не надо бить, не надо ничего делать. Но удивительно, с той стороны этих отверстий не было. Вот так бывает. Где-то в какое-то время что-то менялось. Да, по-хорошему тормозной барабан нужно менять. Колодки здесь не осталось, металлом все скребло. Откручиваю подшипник. Сзади подбираемся, продуваем. И снимаем разъем. Так, фиксатор. Я его нажимать не буду, я его просто здесь вот спереди приподниму аккуратно и стаскиваю разъем. Вот и все. Разъем в сторону. Откручиваем 4 болта, головка на 12.
Так, все, болты я открутил. Беру обратный молоток. Так, одеваю лапку. Вкручиваю молоток. Думаю, этого достаточно. И сбиваем ступицу. Все. Все, сошел. Откручиваю. Снимаю лапку, снимаю молоток и снимаю ступицу. Я когда тормозной барабан снял, не увидел. Пружина-то сточена. Она отвалилась, упала, обломилась. Это вот верхняя пружина. Надо будет искать новую подходящую. Колодки сразу тоже новые установлю. Здесь у нас тормозная трубка подходит, поэтому сильно усердствовать не нужно, чтобы ее не обломить. Даже из щита выходить не хочет. Вот она, виновница торжества. Колодки переставляю новые, устанавливаю, готовлю. Здесь солдатик выскочил, на место его вставляю. Так, здесь у нас все остается на месте. Ржавчину всю эту щеткой по металлу вычищаем.
Но именно такой пружинки у меня не оказалось по длине и по жесткости. Правда, виток меньше, но по жесткости она такая же. Вот установил, будет работать. Хозяину скажу, если что, пружинку эту закажет, потом поменяет. Или ко мне заедет, или где-то поменяет, может сам поменяет. Здесь медной смазкой, где колодки прижимаются, смазал. Беру новую ступицу. Также завожу трос ручного тормоза в кронштейн. Так. Беру новую ступицу. Ступицу заказали фирмы NK 764-532. Ступица с АБС. Здесь защитный колпачок. Идентично натуральный. Медной смазкой смазываю посадку. Беру два болта датчиком вниз и устанавливаю на место. Так, колодки надо сразу тоже вставить в цилиндрик. Аккуратно, чтобы не порвать пыльник. И наживляю болты. Два штуки. Так, поднимаю автомобиль и прикручиваю болты все. Приподнял автомобиль, наживляю все остальные болты. Входят они легко, так как один болт попал, а остальные уже, получается, как отцентрованы. И притягиваем. Устанавливаю разъем датчика АБС. Защелкнулся. Опускаю автомобиль. Ставлю на место солдатики. Фиксирую колодки.
И устанавливаю нижнюю пружину. Все. Все пружины установлены. Это будет работать. Здесь трещоточку вот эту снизу нажимаем, отпускаем. Она автоматически будет разводиться по мере износа тормозных колодок. Ставлю тормозной барабан. Устанавливаю на место колесо. Нажимаем на педаль тормоза 2-3-4 раза, и трещоточка у нас колодки подведет. Сейчас колесо установлю. Колесо установил, затянул. Никакого постороннего звука у нас нет. Новый подшипник, он есть новый. На этом все. Замену задней левой ступицы я закончил. Всего вам доброго.